И всем привет, с вами Игорь, и сегодня мы с вами будем делать вот такой вот каминчик. Что он автоматический и даже беспалевный. Прикиньте, беспалевный каминчик, работающий автоматически. Вообще, я такой ничего не видел нигде на ютубе. ПК-версии, PE-версии. И так, просто нажимаем на эту кнопочку. У нас все загорается. Дальше потом нажимаем раз на эту кнопочку. У нас водичка выливается, в общем-то. И сейчас у меня залагало что-то как-то. Что-то ждите. Вот, да. И второй раз нажимаем, водичка все исчезает. В общем-то, костер больше не льет. Не идет, не сжигает. Итак, в общем-то, сейчас мы заценим постройку всего этого механизма. Вот, мы делаем на один блок ниже, вот, 3 или 5. Ну, это уже на ваше, в общем-то, как вы хотите. 3 или 5 это вот вниз блок адского камня. Дальше потом от них по сторонам вот так, вот так. 2 таких колонны, вот в 3 вверх. Я декорировать не буду при вас, потому что зачем? Да. Теперь ставим кнопочки вот здесь вот и вот здесь, по краям, по самым. Так, сейчас заборчики я не буду ставить, потому что, ну, зачем? Я же не собираюсь декорировать. Так, теперь сзади мы подходим. Сзади, да. Мы ставим сюда один блок, дальше потом один блок выше в сторону, как бы. Дальше потом так, вот это я пока что таки вот так вот заделаю. И да, мне это вот нужно будет закрыть. Вот это вот так вот. Это я пока что так заделаю, чтобы просто тут вода будет выливаться, в общем, чтобы она по всему этому нашему участку не разлилась. Так, продолжаем. У нас так вот блоки стоят, дальше потом вот здесь вот еще блок. И от него еще 2 в ту же сторону. Вот так вот должно это быть. Мы уйдем оттуда, от этого самого нижнего блока, так вот, стол, сеть, дальше потом раз датчик, чтобы у нас он делал вот. Извините за кашель, болею. Вот так вот, чтобы он стоял, смотрел на нашу сторону. Так, водичку закидываем сюда. Так, мы тут раз датчик убираем, по-любому. В общем-то, пол механизма уже сделано. Значит, смотрите. Вот здесь, где наш вот эти камни, вот эти адские, мы сюда ставим 3 раздатчика. В них, конечно же, зажигалочки, чтобы у нас все это, наш весь каминчик загорался. Блин, извините. Кашель грибаный. Так, теперь мы, в общем-то, закрываем, что нам не нужно. Вот здесь тоже поверх можно закрыть. Можете не закрывать, но я лучше закрываю. Так, сюда вот тоже вот так вот. Если вы хотите, кстати, если вы не хотите вот это вот здесь ставить блоки, то вот сюда вот тогда их придется ставить. А если вы сюда поставите, то можно сюда и не ставить. В общем, да, их, пожалуй, уберу отсюда. Чего лишнее, только мешаться будут. Так, мы берем дальше корпораторы. Ставим их вот так вот, чтобы 2 было, 2 штучки к нам, 1 к раздатчику. Так, 3 штуки их ставим. Дальше мы соединяем это все. Блин, извините. Их все 3 соединяем так редстоун камнем, пылью. Дальше потом сюда, где наша кнопочка, так, ставим один блок выше, как бы, чтобы получилось, чтобы наш редстоун доходил вообще-то до нашей кнопочки. Так, сейчас продлеваем так до нашей кнопочки, которая там и стояла. Все. Надеюсь, я все правильно объяснил. Все понятненько получилось. Итак, блин, заборчик мне придется поставить по-любому. Что можно как-нибудь задекорировать, там примерно вот так вот, что ли. Не знаю, мне так как-то понравилось так задекорировать. Да, собирался декорировать, ну, как-нибудь вот так вот. Задекорировать, почему бы и нет. Итак, сейчас мы еще берем наш прутья, железные прутья. Я так ставлю обычно, чтобы вода не растекалась, в общем-то. Ну и как бы обычно у каминов так и делают. По крайней мере, в Майнкрафте точно. Итак, нажимаем вот на эту кнопочку, все загорается, все замечательно. Нажимаем сюда, выливается водичка. Нажимаем еще раз, убирается водичка, и наш камин не горит. И так можно делать бесконечно, пока не закончатся зажигалочки. Закончатся они все в один момент, если, конечно же, вы не начнете там, например, одну зажигалку раньше использовать, чем другую.
Ну ладно, у меня, в принципе, все. Всем спасибо за просмотр. У меня вот что... Это уже 3-й выпуск декоративных построек. 3-й выпуск, черт побери, уже 3-й выпуск. И да, это как бы я решил, что всякие вот эти штучки для украшения домов там, или просто какие-нибудь такие декорации я буду делать как декоративных механизмах. Именно к этой рубрике их числить, потому что, ну, они, в общем-то, чисто для красоты, такой, для удобства каких-то таких, нежели там для каких-нибудь там, типа, ловушек или реально стоящих механизма там, которые, в общем-то, понадобятся майнкрафтеру там какой-нибудь. Ну, в принципе, у меня все. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал, чтобы быть в курсе таких новых видосиков. У меня также еще есть дофигища видосиков уже на моем канале уже сейчас. Так что советую заглянуть, даже подписаться. Ну, в принципе, у меня все. Всем пока.